Вначале было слово. Вначале было слово. До того лишь темный дух носился над водою, и крошечное солнце молодое ваял Господь из сердца своего. И пала мгла, и пал на землю свет, и это было первым чудом света. И потекли до звезд и до планет сквозь бесконечность световые лета. И начались обычные дела. Текли века, моря солили суши, земля ютила мертвые тела, а небо щедро принимало души. Выходит, свет и слово был рожден. А коли так, то все подвластно слову, тому, что было истиной, остовом, поводырем, владыкою, вождем. Из-за него Христос светлоголовый к распятному столбу был пригвожден. Его несли любимой на устах, с ним шли на плаху, поднимались в битву, и славя светлоликого Христа летели к небу чистые молитвы. И где оно теперь? Скажите, где? В развалах одноразовых книжонок, проказа иноземной зараженных и пресных, словно каша на воде. Увы, увы, оно уже давно, не убоясь ни Бога и ни черта, эфирную размыто болтовней и желтыми газетами истерто. Зализано казенным языком, истерзанное уличной бранью, оно давно томится под замком, а не сверкает яркою огранью. Но вот оно, послушное перу, в твою строку легоночко ложится, как маленькое зернышко пшеницы, чтоб зацвести, взрасти, заголоситься и, наконец, страница за страницей разлиться в бесконечность .ру. О, ты, поэт, немногие из людей, тебе дана, дана такая сила, чтоб эта нива вновь заколосила. Вспаши ее и царствуй, и владей, чтоб слово проливалось, как елей, как солнышко, идущее с востока. Храни его и пестуй, и лелей, и говори от сердца, от истока. Давай, поэт, давай. И словно в вену тяжело больного, ты кровь свою в строку переливай, чтобы навсегда в начале было слово. Браво!